Это то, что у нас было. Тут, видите, тут наши солдаты, жили вместе с собаками, с кошками. Вот кошка. Можно по всей Украине их поставить, их можно переносить, как вы видите. И тогда все наши солдаты, офицеры, там, все наши э, полицейские будут просто в человеческих условиях. И, ну, я понимаю, что, может быть, это не главный приоритет, но, как мы говорим, уже все было сделано. Было там, а тут э, у них что, туалета еще не было. Они ездили, ходили туда э, на, э, за 300 метров отсюда. Э, во время патрулирования ходили в туалет. И э, мы тут э, туалеты довезли всем. И сейчас ну, мы тут, э, значит, электроплитку э, вот тут можно спокойно спать. Дом, на том вообще нельзя было даже просто привлечь нормально. И, и а будет отопление. То есть летом оно будет... Это прохладно достаточно, потому что хорошо здесь хороший материал сделан, Зимой будет очень тепло. И, они будут, и это реально переносной дом. И они будут чувствовать гораздо лучше условия. Так что я думаю, что маленькие вещи, это стоит недорого. Просто этими деталями все мы даже знаете. Мы занялись в меру своих возможностей. Опять. Можно себя чувствовать полнейший комфортом комфорт. И родственники могут быть спокойны, что они, по крайней мере, не посудятся. Мы очень благодарны. И очень гордимся Все, что у вас было тепло, и прохладно летом. И главное, чтобы у вас все было все. Чай, не стоит. Это чтобы на, на патрулирование носить Тервосах, чай. Я думаю, что вы... Лучше нету и главное сейчас можно все подогревать. Да. Справлялись с тобой. Тяжело но справлялись. Мы не можем не справляться. Для этого предназначено, чтобы нести в любых условиях. Но Жизнь. с судовственно оно... Как говорили, лучше. у нас в армии сейчас стойко переносить все тяготы решения А с случаях. Но зачем всегда стойко переносить, если можно чуть-чуть легче переносить? правильно? Это же не самоцель все стойко переносить. И самоцель повторять, что служба не мед и не сахар. Ну что бывает единственное, что... Машина может где-то сломаться, не заправиться вовремя, другие задачи отъехать, и не вовремя можно будет пару часов обсорваться при пищи. А так теперь они будут каждый момент сами не привезли вовремя, они скрыли, поели.